мы здесь уже более 10 дней находимся. За эти 10 дней чиновник государственный никак и не вышел к нам и не поинтересовался. Потому что здесь постоянно находится такое количество людей. Э -э и ну, для нас это непонятно. А люди представлялись, которые Нет, нет, нет. Непонятно, что это за машина, ржавая, непонятно. Что мы здесь делает, не Раньше не ну, раньше не мы... Хорошо, а вы пытались с ним, хотя бы разговаривать? Мы попробовали подойти, но работники милиции сказали, что вы делаете, что вы хотите. Мы говорим, мы ничего не делаем. Поэтому мы находимся на своих как позициях. А люди, которые находятся в машине, они там сидят, потеют, видимо, переживают, не снимают очки, прячут свои глаза. Да, так, они... а сказали, что боятся угрозы с вашей стороны? А вы им угрожали? Нет, мы им не угрожаем. Мы не можем угрожать в принципе, потому что наша акция носит э, мирный характер. Э, наши требования выдвинуты, но пока мы не видим результата с, со стороны той, кому мы выдвинем свои требования. Какой результат? По крайней мере, товарищ Величко должен показаться, хотя бы на миг, на два. Здесь проходили э, неоднократно уже демонстрации. Слушайте, значит, это мы все видели. Ну да. хорошо, Величко величка показался. Что вы ему ну, вот, говорить. значит, подъедут э, руководящий состав, который с ним будет беседовать. И в конечном итоге он даст какое-то интервью, ответит на вопрос. Но вы, вы не знаете, Мы не знаем, где он почему он до сих пор не появился в течение 10 дней на рабочем месте? Как он получает заработную плату от государства, если человек 10 дней не находится на рабочем месте? Это вопрос. Понимаю. А какое требование все личное, основное? Можно его сформулировать? Я не буду ничего сейчас формулировать. Формулировать? еще нет профессионала, в, не профессионал, в Вот такое требование. Смітних, коли що нас смітник, не ж ко насмітних, що нас вітних, коли що нас світли, що нас від них, коли що нас світли, велико насмітник, велич ко насмітних, велич ко нас від них, величко насмітних.